По поводу случившегося хочу дать там собственные комментарии не от лица комиссии, а от лица председательствующего. Однако надо сказать, что комиссия, скорее всего, будет реагировать в виде заявления. Во-первых, должен сказать, рассказать хронологию событий. Вчера еще с вечеру, один из штабов одного из кандидатов по новому району созвонились со мной, сказали, что осуществляется некая провокация на участке. Уничтожаются, вот эти вывески и плакаты кандидатов. Мы долго не могли понять, чьи уничтожаются и в чью пользу. То есть было сперва непонятно, просто уничтожаются. Позже, я попросил, чтобы если есть какая-то информация точная, кто это, для чего это делает, чтобы попробовали найти этих людей. В том числе потому, что нам надо понимать, кто занимается провокациями на участке. Позже выяснилось, что уничтожаются целенамеренно, преднамеренно. Там на новом районе, надо сказать, 5 участков, соответственно, достаточно много кандидатов. То есть не 5 кандидатов, а на каждом округе есть по 2, по 3 кандидата. И уничтожаются все, как сказал этот штаб, уничтожаются все плакаты, которые не являются командой президента. Я попросил, чтобы, если есть возможность, как нужно связаться с этими людьми. Уже еще чуть позже, уже с утра, опять из штабов нового района, надо сказать, что не от одного штаба, а от ряда штабов информация поступила, что были найдены эти люди, которые занимаются уничтожением. Мало того, наниматели их находятся по такому-то адресу. И для проверки информации мы выехали на место. Однако в процессе, пока мы выезжали на место, там уже на месте возник скандал. Надо сказать, что сразу после того, как мы окончательно подтвердили, что есть группа лиц, что они известны, еще с утра мы, отреагировали, позвонили начальнику УВД города, сообщили, что существует такой факт провокации, где преднамеренно уничтожаются плакаты, и что люди находятся по такому адресу. И если существует там, надо еще понимать, надо было на тот момент из хулиганских побуждений, возможно, или каких-то политических побуждений. То есть в любом случае нам требовалась поддержка УВД, и я обзвонил руководителю УВД для того, чтобы можно было встретиться с этими людьми. На что он мне ответил, что информация уже до них доведена, и они уже занимаются. Там уже на месте возник, как вы знаете, инцидент. Мы решили, комиссия не участвует в такого рода инцидентах. Теперь, что касается оценки самих событий. Во-первых, должен сказать, что никакой команды Абхазии у нас юридически не существует. То есть у меня на округе по всему городу есть 38 самовыдвиженцев и 3 партийных кандидата от партии Амцахары. Ни единого упоминания о какой-то организации команда президента у нас юридически не существует. То есть на кого реагировать тоже не совсем понятно. Надо сказать, что чуть ранее в рамках работы, проведения, нами была обнаружена видеозапись, где несовершеннолетние занимаются агитацией ТГ-каналов, на каналах Телеграма. Агитировали, они в пользу этой же команды. Мы стали выяснять, кто это такие, агитировали в пользу сухумских кандидатов. И мы, кандидаты, надо сказать, открещивались от этого видео, сказали, что не имеют отношения. Мы долго искали владельцев этого видео для того, чтобы сделать им предупреждение или же за агитационной деятельностью, вообще предвыборной деятельностью несовершеннолетние лица, они могут привлекаться, это есть и административная ответственность. К сожалению, мы не нашли этих лиц, потому что, как в случае с этой газетой, хозяев не нашлось. Надо сказать еще, что так называемый проект, команда Абхазии юридически никакого отношения к этому проекту, насколько мы выяснили, прямого отношения не имеет, потому что
ряд кандидатов, которые позиционируют себя так называемой командой президента, они не являются участниками команды Абхазии, и каким образом одно с другим взаимосвязано, мы не совсем понимаем. Также надо сказать, что за все это время, тоже интересный момент, что ни одной жалобы ни от одного кандидата в это время не поступало.